Полноценные уроки по созданию машин в Sims 3 все еще где-то в туманном будущем. Однако я подумал, почему бы не делиться с вами короткими, но информативными роликами, освещающими тот или иной аспект производства. Классная идея? Тоже так думаю. В этом мини-уроке разберем достаточно актуальную, как мне кажется, тему, а именно как сделать максимально плавную картинку в своей работе с использованием некоторых внутриигровых инструментов или же модов. И да, несмотря на то, что я работаю в тройке, в этом видео будут затронуты такие части франшизы, как Sims 2, 3 и 4. Не самый сложный вопрос понять, по какой причине появляются лаги. На всякий случай поясню, что лаг – это явление, при котором игра не способна выдавать стабильный FPS, из-за чего изображение начинает будто бы тормозить. Другими словами, ваш компьютер или лэптоп отрисовывает недостаточное и некомфортное для восприятия количество кадров в секунду. И дело тут не всегда в маломощном железе. Даже на производительных машинах игры умудряются тормозить, лагать, зависать и так далее. Тут все зависит от оптимизации и, вполне логично, старости приложения. Sims 2 и Sims 3 достаточно старые игры, не рассчитанные на мощности современных железок. Чтобы более старшие части могли использовать весь их потенциал, потребуется переписать код, а это максимально затратное дело, да и разработчикам это невыгодно. Четверка лишена таких вот программных ограничений, однако отвратительная оптимизация и повсеместные баги, особенно в последних версиях, руинят под корень данное преимущество. Что тогда делать, если уж очень хочется плавной и ровной картинки на выходе? Slow Motion – то самое решение всех проблем. Итак, в чем суть? Вы замедляете движение всего живого в игре, записываете дубль с низким FPS, а затем на монтаже ускоряете его в несколько раз. Все просто. В Sims 2 и Sims 3 разработчиками предусмотрен чит-код Slow Motion, позволяющий снимать более плавные кадры. А вот в актуальной и современной Sims 4 такого почему-то нет. Вернее сказать, схожая по функционалу команда имеется, но работает она только в кассе. Тем не менее, не все потеряно, и на помощь приходят моды, а именно два конкретных мода: Sims 4 Community Library и Sims 4 Control Menu. Скачать их можно по ссылке в описании. Теперь нужно разархивировать моды в корень папки mods так, чтобы они не были в подпапках. Запускаем игру. Убедимся, что в настройках включены модули сценариев. Если настройка активна, все супер гуд, можем идти настраивать замедление. Загружаем сохранение, переходим к любой семье. Тыкаем по любому симу левой кнопкой мыши, жмем Open Control Menu. Далее тыкаем по порядку Game World, Game Clock, Set Clock Speed Scale. В появившемся окне пишем нужное значение. Единица – скорость по умолчанию. Ниже единицы будет замедление. Стоит поиграться со значениями, чтобы понять, какое число подходит именно для вас. На этом основная инструкция завершена. Надеюсь, после этого небольшого гайда ваши машины станут гораздо качественнее. Удачного и продуктивного вам творчества!